Рінічка культури сьогодні буде в нашій програмі. Надо ж вас хоча б долучати до прекрасного, щоб з вас там ще якісь безкультурні нацисти не повиростали. Ну і от якраз вирішили показати вам картини одного такого перспективного художника. Каля, ну, чого Ну неси полотна. У нього є шедеври на різну тематику. Я чого-то думаю, що такого талантливого художника на Росії жде велике будущее. Тому що автор цих полотен, він патріот. Він герой войны, який хоть і родився за границей своєї родини, в багатодітній родині, но його з детства тянуло до художества. Потом він відкрив собі ще й талант літератора, його книжки розходились і розходяться багатомільйонними тиражами. Ну що ще про нього сказати? Вірив в Бога. Був противником алкоголизма, в симпатиях до ЛГБТ не замечен. Ну, такий идеальный шаблон для современной русской пропаганды. Алло, да, не продается, это я просто так показал, не надо мне телефон обрывать. Цена в чем, в чем цена? В рублях? А у вас денег не мало, что вы в рублях. Ну, дэчмарки, например. А? Так, ладно, все, Колян, давай вырубай телефоны, потому что ну, русские нам патриоты сейчас спокойно не дадут. Давайте лучше про поэзию. Кстати, наш художник еще и поэтом там таким себе ничего так был. Э, хотя у его друзей-сподвижников это получалось набагато краще. Руси, я думаю, 100% процента це в їхньому стилі. Як Ракітін отримав признання. В друзях у Ракітіна насчитується более двох тисяч И і среди них почти сотня депутатів Газдуми, около 30 сенаторів. советник президента Єлена Ямпольська другие зю поети і воєнкори. А я вам що говорив? Талант, талантище, який які государственні мужі Росії оцінили тут же, тому що у них чуйка на подібний патріотизм. Їм таке, ну не могло їм таке не подобається. Страница Зю Поэта ВКонтакте доступна до сих пор. Первая запись в аккаунте гласит, что особые времена требуют особых решений. Создал себе страницу. Буду публиковать свои стихи. Надеюсь, мой труд не пропадет даром, написал владелец аккаунта в июле прошлого года. После этого там стали появляться стихи на военную тематику. Иногда в сопровождении фотографий президента России Владимира Путина. К примеру, перед портретом. Одно стихотворение проиллюстрировано картинкой с фразой «Все для победы». Другое с буквой Зю и надписью «Работайте, братья». Шедеврально. И ценники. який-то там натягнутий за уші любимчик любімчик Кремля, на якого із підпалки заставляють підписатися, а потім ходити на його концерти і дітей цілими класами туди водить. У нього, щоб ви розуміли, в Єдиній Росії навіть криші ніякої не було. Все чисто на таланті. Подробности о себе в профиле Ракитин сообщил немного. 49 лет закончил филологический факультет МГУ. Однако все это не помешало десяткам сенаторов и депутатов Госдумы добавить Ракитина в друзья. На него подписались сенаторы Дмитрий Рогозин и Андрей Клишас. Депутаты Госдумы Дмитрий Кузнецов и Нина Астанина. Советник Путина по культуре Елена Ямпольская. Военкор Юрий Котинок. Всего в подписчиках у Геннадия Ракитина было 95 депутатов Госдумы и 28 сенаторов. Одним словом, чувак дуже быстро стал модным во всех властных коридорах России. Потому что. Им... Щось такого от іменно і не вистачало. Помните, як вони довго комплексували, що війна породила цілий такий творчий взрив в Україні, все таке хороше, качественне, резонансне. А де наше, наше, де співання війни задавали собі опросом руски? І от случилось. Воно, от іменно то що треба. Затем Ракитин начал публиковать стихотворение. Например, такое под названием «Лидер». «Ты как садовник, что в своем саду плоды трудов тяжелых пожинает. Народ ликует, флаги в высоту взметнулись, время тихо наступает. В твоем саду деревья вознесли над головой развесистые кроны. Века пройдут, на вечности твои останутся священные законы. Ты сядешь в тени сада, пред тобой пылают жизнью все его соцветия. Смотри, деревья вспыхнули зарей, восходит солнце твоего бессмертия». Я надеюсь, никому не надо лыжи. З'яснять, кого з такою помпою поет. І там такого багато. Тому російський поетичний він достатньо швидко на все це відреагував. Стихотворение Ракитин написал, написал в кавычках, не очень много, всего 18, но зато активно участвовал в конкурсах зю поэзии и фестивалях. В начале июня 2024 года Ракитина наградили дипломом 18-го Всероссийского конкурса патриотической поэзии имени Твардовского, который проводит Калужское отделение Союза профессиональных литераторов. Там Ракитин вышел в полуфинал в номинации «Стихи о войне и защитниках Родины». Журнал «Москва» отобрал стихотворение Ракитина под названием «В святую ночь» для участия в конкурсе «Патриотический верлибр». А еще одно стихотворение Ракитина было включено в подборку военной поэзии в материалах для 11 классников, составленных методистом Донецкого дворца молодежи юность Евгением Чумаченко. Одним словом, триумф который буквально снится всякому и разному русскому литературу. И понятно, что сами нетерпеливые патриоты, они ждали, буквально дождаться не могли очередного шедевра этого патриотического поэта. И, наконец-то, дождались. 28 июня Геннадий Ракитин опубликовал на своей стене еще одно стихотворение, самое короткое. Геннадий долго издевался над зю стихами на стене. В итоге хуй нарисовал он войне. Ой, как-то неудобно получилось. Ена, ты ли это? Да я, говорю, Гена, я. Я. Просто ну, пришло время уже раскрыть реальное авторство цих стихов. И вот тут на этом месте, конечно, и бы не мешало. Но я не буду. Русские да уже за это время так назиговались. Популярный изю поэт Ракитин оказался фейком, а его стихи творчеством нацистов. Популярный поэт Геннадий Ракитин, от имени которого в соцсетях публиковали стихи о российской военной операции на Украине, оказался фейком, а приписанные ему произведения адаптированным переводом творчества нацистов 1930-х годов. При этом с аккаунтом Ракитина до его разоблачения успели подружиться депутаты Госдумы и члены Совфеда. А самое главное, что русские никакого подвоха, они даже не заметили. тому що все як у них, все як для них, що лишній раз доказує, що між Путіним у русских і Гітлером у нацистів ніякої різниці нема. І оте стихотворення, яке клян, так красиво, як молоді, з вираженням прочитав про лідера, да? Це ну, обичний нацистський стих, обично упору того нациста. Якщо б хтось написав таке про Зеленського, там, чи про Порошенка, чи про Байдена, ми б всі дружно з вами сказали фу. Это, как пишет Захаров, художественный перевод стихотворения фюрер Эберхарда Мюллера, убежденного нациста и антисемита, ставшего членом НСДАП еще до прихода Гитлера к власти. Пост Ракитина сопровождается фотографией Путина в тайге с надписью «За Россию, за Путина» и буквой «В» в цветах российского флага. 23 февраля 2024 года стихотворение перепечатал паблик СВО «Цитаты Владимира Путина. Россия» со 112 тысячами подписчиков. А я вам что говорю? Берешь любе, любе восхищение Гитлером. Ставишь туда рыло Путина, и ни одна, ни одна патриотическая собака разницы даже не учуя. Другое стихотворение, к которому Ракитин приложил фотографию Путина, называется «Перед портретом». Это перевод текста Гериберта Менцеля, штурмовика и члена НСДАП с 1933 года. В оригинале автор размышляет, глядя на портрет Адольфа Гитлера, что значит быть сыном Германии. Да ты самый, что и будь сыном современной России. Разница, как вы поняли, якой доказал Геннадий Ракитин. Истинный ариец, характер энергический, выдержанный, беспочаден к врагам Рейха, отличный семенин, связей, порочащих его, не имел. Настоящему времени удалось поговорить с журналистом Андреем Захаровым, который знает, кто придумал и все это время вел в соцсети Ракитина. Какое-то время назад несколько моих знакомых, они не поэты, но увлекаются поэзией, сказали, что у них есть проект. Они сделали страницу фейкового зю поэта Геннадия Ракитина, и неожиданно он стал набирать популярность среди российских випов. Они начали переводить стихи нацистских поэтов и не просто поэзию Германии эпохи нацизма, а поэтов, которые декларировали свои взгляды. Там есть люди, которые вступили в НСДАП еще в 1920-е годы, то есть они переводили или эти стихи. Все патриотические стихи имеют одинаковые тропы. Земля, кровь, свобода, честь. Они меняли название страны. Если в оригинале это была Германия, то они меняли на Россию или Донбасс. Вот такая, как вы поняли, у них борьба с нацизмом. С каким они, ну, все-таки действительно борются. Вот тут не поспоришь. Я в этой фразе ничего там перекручивать, переставлять даже не собираюсь. Ну, только чуть-чуть добавлю, с вашего позволения, что они с нацизмом борются вместе, рука об руку. И кто из них там больше и нацист, тут еще, знаете, не всякий поэт вам расскажет. А художник? А, а что художник? А, вот те картины, которые я, да, я вам в самом начале показывал, то, кстати говоря, один такой австрийский художник, самоучка. Что самоучка, потому что он два раза провалил выступительные экзамены в Венскую академию изобразительного искусства. Ну, ему там просто сказали, что... Із нього архітектор вийде краще, ніж художник. Тим менше, 720 произведень він по собі залишив, а що він там построив, ну Так тяжело вспомнить, але сучасну Росію він точно построил. І от я уверена, що цього художника, якого ви могли знати по паспорту, він Адольф Шикельгрубер, і могли ви його знати під фамілією Гітлер. Так вот, у этого художника на России, я думаю, великое будущее.